Меня зовут Кудлоенко Лидия Николаевна. Я работаю медсестрой в отделении реанимации интенсивной терапии у нас в городе Ильичевске. С многобестом салоном я знакома очень давно, изначально, как они у нас появились в городе. Скажу честно, не доверяла, не верила, пока через годы не попал сюда мой муж. Проходил он месяца три. Ну и настоятельно пригласил меня, пойдем, посмотришь своим медицинским взглядом, почувствуешь, скажешь. Первое впечатление, боль, конечно, была самая слабая, которые места не беспокоили, они сразу о себе дали знать. У меня, как у многих, остеохондроз поясничного и грудного отдела позвоночника. У меня было тяжелое осложнение, тяжелое осложнение и осложнение а обострения пояснично-крестового. Радикулита, когда защемился нерв, я три месяца практически не спала. У меня была вынужденная поза ночью, это на корточках. Уколы, капельницы, массажи, у меня помогало на время, пока действуют препараты. Случайно попала я к мануальному доктору, попала к нему уже поздно, скажем, но мне стало легче. У мужа еще больше там. Межпозвонковая грыжа в, этом, в поясничном, пояснично-крестовом отделе. У него вообще большая проблема. Он не стоять не мог более пяти минут, не говорю уже там какие-то очереди, ходить тоже тяжело. Нужно разминать ноги, нужно какие-то процедуры делать. В общем, большая проблема. О физических нагрузках вообще не было и речи. На что я обратила внимание, ночью я перестала просыпаться от онемения У меня руки не мели от чего был плохой сон. Но до этого хочу сказать, что мы приехали из санатория, отдыхали в Хмельнике, где проходили курс лечения. Это вытяжение, которое дает нам оборудование, мягкое вытяжение, по сравнению с Хмельником, вот санаторием, там у меня было подводное вытяжение. Здесь намного мягче, я почувствовала эффект быстрее и лучше. У меня работа 24 часов, это я работаю сутки. В последнее время, ну как-то, я начала замечать, что к вечеру у меня очень болят ноги. Я подумала и поняла, что это меня беспокоит глубокие вены нижних конечностей. Как-то в салоне была презентация аппарата Биохат я попала, проходила сеансов, попробовала сеансов 4-5. И я поймала себя на том, что у меня вечером уже на работе, в данном случае, не болят ноги. Хочу сказать, что легко можно уйти от лекарств, потому что наступает ремиссия, настолько становится, о заболеваниях своих забываешь, становится спокойнее, организм спокойнее не реагирует, обострений нет этих. Мы забываем про уколы, забываем про таблетки. Поэтому регулярное применение стоит того. Как я уже сказала, у моего мужа большая проблема грыжа межпозвонковых дисков, пояснично-крестового отдела. После длительных сеансов он уже ходит полтора года в салон. Мы ушли от операции, мы уже готовились к операции, нам единственное осталось нам определиться, кто у нас будет оперировать, какой доктор. Мы ушли от операции, он чувствует себя намного лучше. Уколы мы практически уже забыли, о них не делаем. Гели иногда мы для профилактики или для самоуспокоения можем попользоваться. Это в сумме выходит, наверное не дороже, нежели мы бы тратили на препараты. У нас, вот, в моей семье были операции большие. Такие тысячи денег уходили. Мы бы могли купить, я не знаю, каждому, наверное, уже по оборудованию члену семьи. Ну, слава Богу, Бог видит, наверное, вовремя нас привел сюда, потому что от одной уже операции мы ушли, от второй тоже, надеюсь, уйдем. В этом году я подарила маме своей коврик, маленький коврик, она практически ночами тоже не спала, у нее суставы больные, сон плохой, в общем, там тоже много проблем. Первую ночь, когда она проснулась после первой ночи, она говорит, я не спала уже много лет, стоит так хорошо. Сейчас она говорит, что Прошли у него боли в пояснично-крестовом отделе, коленные суставы у нее меньше болят. Что в больницу, что сюда люди приходят уже в критической ситуации, когда уже безвыходное положение. Все запущены настолько, что тяжело это все восстановить. Поэтому оборудование, я считаю, прежде всего служит для профилактики изначально. Нужно уметь услышать свой организм, первые симптомы, не запускать, приходить вовремя и находить время, наверное, свободное для себя. Я рекомендую всем, приглашаю всех, не жалейте для себя время, приходите, доверяйте, умейте услышать себя, почувствовать все, в сравнении, в общем, познается, и результат всегда будет налицо. Излечиться мы, может быть, не излечимся, но легче вам будет это точно. Скажи, пожалуйста, что с вами было до Нугабест? У меня была большая проблема, болела нога, бедро, это левая сторона, я точила как бы за собой. Перевер... Скажи, пожалуйста, вы ходили к врачу вот с этой, с этой проблемой? Да, ну, ходила, да. Вот. Что врачи говорили? Сделали снимки позвоночника, у меня с... сдвинутый на сантиметр и миллиметр позвоночник сюда в живот был. Вот. И сказали, никакого лечения никакого, только операция. Мы ходили к Зеленову с мужем, только операция. Мы потом пошли э, к вот этому костоправу, что на Соколе. Вот. Он посмотрел снимки и отказался мной заниматься. Сказал, что нет, вам только надо к врачам обращаться, не ко мне. Ну, периодически мы подождали, но все равно и муж говорит нет, надо все-таки либо решаться, потому что боли боли я не могла даже эту ногу поднимать. подымать и вот поехала в Херсон на консультацию, проконсультировались тоже стать только операция, мне в общем рассказали, что это надо ставить ваши позвонки на место, укреплять пластиной. Вот, делать гипс, вам вас брать в гипс на полгода, может быть, месяцев на 8, как, а между дисками, диск был стертый совсем, между дисками надо ставить хрящ, чтобы он приросся, где-то у меня брать этот хрящ, вот, и потом через какой период, полгода, год, 8 месяцев делать опять снимки, посмотреть, потом опять же делать операцию, снимать эту пластину, эту, вот, мы пошли, попробовали и начали ходить. Как ощущения? все нормально у меня вверх была сильно упадина большая внутрь живота сейчас она у меня выровнялась я боли не чувствую я работать могу наклоняться, а то я не могла я над ванной не могла наклониться я себя прекрасно чувствую.